И всем хай-хай, с вами Фидок, и сегодня привет. И сегодня я вам покажу, точнее я начинаю на своем канале новую рубрику под названием «Механизмы в Майнкрафте». Итак, первый механизм называется печка. Работает она вот так. Вы нажимаете на рычаг и зажигается. Все. Уронил. Так, ну ладно. Теперь я покажу, как это сделать. Делаем вот это вот так. 4, 5 блоков. Вот так. 2 и вот так. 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 Здесь место оставляем. Вот здесь делаем вот так. И делаем вот так. Раз, два и раз. В раздатчике ложим зажигаем. И вуаля, все у нас работает. И всем спасибо за просмотр. Подпишитесь на канал, поставьте лайки. Пока!